в своей каюте. Морфорд угрюмо уставился в переборку, не в силах больше одерживать тревогу. Он с ужасом почувствовал себя мышью в гигантской мышеловке, вырваться из которой можно было только объединенными усилиями всех пленников. Но кроме него никто и пальцем о палец не ударит, это уж точно. Как предостеречь человека от беды, если он уже влип по уши, а слушать тебя все равно не хочет и ничего не замечает? Мышь заставляет метаться в клетке сам вид решеток, постоянно напоминающий о печальной реальности неволи. Но пребывая мышь в блаженном неведении своего рабства, станет ли она метаться, биться, рваться на волю? Нет, конечно. Во всяком случае, за всю долгую историю обитающих на этой планете разумных существ никому из них и в голову не приходило попытаться вырваться. А что взять с 50 критически мыслящих альтаирцев, если 3 миллиарда землян ничего не знают и знать не хотят? Он все еще сидел, погрузившись в свои раздумья, когда в каюту вошел Харака и объявил: «Стартуем на закате». Морфорд не отвечал. «Жаль улетать», — добавил Харака. Харака был капитаном их корабля, типичный дородный рослый альтаирец. Сплетая вместе гибкие пальцы, он продолжал: «Повезло же нам обнаружить эту планету, но и повезло. Подумать только, породниться с расой, полностью соответствующей нашим критериям разума, с человечеством, которое дружески приняло нас и готово сотрудничать с нами, и которое тоже, как и мы, развивает звездоплавание». Морфорд хранил молчание. Осекшись, Харака взглянул на него. «Что ты надулся и сидишь букой? Радости не чувствую. Оно и видно. Физиономия кислая, да еще во время того торжества уже не заболел ли ты?» «Нет». Медленно повернулся. Морфорд посмотрел ему прямо в глаза. «Скажите, вы верите в телепатию?» Харака опешил. «Не знаю, право. Я капитан, опытный инженер-навигатор, но не более. И прикидываться знатоком сверхъестественных явлений не стану. Не знаю даже, что тебе сказать. А ты веришь?» «Теперь верю. Теперь. Почему именно теперь?» «Потому что пришлось поверить». Морфорд поколебался было, но все же выпалил, отчаявшись: «Потому что я обнаружил телепатические способности у самого себя». Недоверчиво взглянул на него. Харака переспросил: «Обнаружил? То есть они у тебя прорезались совсем недавно?» «Да. Когда же? Когда мы прибыли на Землю?» «Ничего не понимаю», — сознался обескураженный Харака. «Ты утверждаешь, что какая-то специфическая особенность Земли неожиданно сделала для тебя возможным чтение моих мыслей?» «Нет, я не могу читать ваши мысли. Но ты же только что сказал, что стал телепатом». «Вот именно. Мысли я слышу так же ясно, как слова, если бы мне их орали прямо в ухо. Но не ваши мысли, и не мысли остальных членов нашего экипажа».
Харака склонился к нему. Лицо его мгновенно напряглось. Ты умеешь читать мысли землян. И то, что ты прочел в их мыслях, беспокоит тебя. Морфорд, как твой капитан и командир, я приказываю тебя исполнить свой долг, информировать меня о всех своих подозрениях, касающихся землян. Он подождал немного, потом сказал настойчиво и нетерпеливо. Говори же, докладывай. Мне об этих гуманоидах известно не больше вашего, ответил Морфорд. У меня нет абсолютно никаких оснований сомневаться в искренности их дружеских чувств к нам, но мысли их мне неизвестны. Клянусь звездами, я ничего не понимаю. Мы говорим не об одном и том же, перебил Морфорд. Чтобы с точностью ответить на вопрос, слышу я мысли землян или нет, следует договориться прежде всего, кого считать землянами. Вот как? Так чьи же мысли ты воспринимаешь? Морфорд собрался с духом и решился. Земных собак. Собак? Харака отпрянул и внимательно посмотрел на него. Собак? Да это серьез. Я никогда не был более серьезен. Я слышу мысли собак и ничьи другие. Почему? Не спрашивайте, я и сам не знаю. Какое-то отклонение от нормы. И с первой же минуты нашего пребывания на земле ты читал их мысли? Да. И что же у них на уме? Премудрость чужой расы открылась мне, сказал Морфорд. И чем больше я ее постигаю, тем страшнее мне становится. Ну-ка, попытайся напугать меня, сказал Харака, с трудом пряча улыбку. Цитирую. Высший критерий истинного разума есть умение жить в свое удовольствие, не трудясь. Цитирую. Высшее проявление искусства отмщения, умение скрыть месть так, чтобы не вызвать ни малейшего подозрения. Цитирую. Лесть – самое острое, самое тонкое, самое эффективное оружие во всей вселенной. Что? Цитирую. Каждое мыслящее существо в глубине души мнит себя Богом. Чти его как божество, и оно твой добровольный раб. Что за бред? Всплеснул руками Харака. Нет, не бред. Морфорд показал на иллюминатор. Пожалуйста, там внизу живут 3 миллиарда маленьких башков. Перед ними старательно трепещут, ходят на задних лапках. Каждое их движение ловят обожающие глаза. Боги ведь всегда щедры к тем, кто почитает их. Почитатели очень хорошо это знают и не скупятся на любовь и благоговение. Совсем с ума сошел, сказал Харака растерянно. Цитирую. Подвластные и подозревать не должны, что ими правят. В этом и есть секрет успеха истинно незыблемой власти. Безумие, по-вашему? Отнюдь нет. Мудрость и здесь, на земле, перед нами ее практическое воплощение. Но вот взгляните. Он бросил маленький предмет на колени Хараки. Знаете, что это такое? Да, земляне это называют крекером. Верно. Чтобы сделать крекер, одни земляне пахали поле и в ветер, и в ненастье, другие сеяли зерно и
собакам не создать такого корабля и за миллион лет. Когда хоть один пес проявит достаточно разума и сноровки, чтобы достичь другой планеты, я съем свою шляпу. Можете съесть ее прямо сейчас, ответил Морфот. У вас на борту 2 собаки, и мы летим сегодня на Альтаир. Харака презрительно фыркнул. Земляне подарили их нам на память. Вот-вот, но по чьей воле? Это произошло само собой, спонтанно. Вы в этом уверены? Ты что, хочешь сказать, что на эту мысль людей навели собаки? Я уверен в этом, хмуро ответил Морфот. И подарили нам кого? 2 кобелей, 2 сук. Как бы не так. Нам всучили кобеля и суку. Да еще выразили надежду, что они будут успешно плодиться и размножаться на нашей планете. Мы опомниться не успеем, как наш мир преисполнится неугасаемой любви к ним со стороны лучшего друга человека. Чокнулся, констатировал Харака. Вы мыслите старыми, абсолютно неприменимыми в нашей ситуации концепциями. Вы исходите из привычных представлений о завоевании и покорении, считая, что им всегда предшествует агрессия. Как вы не можете понять, что раса, образ мышления которой в корне принципиально отличается от привычного нам, действует и методами, такими же принципиально отличными от наших? Собаки применяют свою тактику, свойственную им, а не нам. Они не могут покорить нас с помощью кораблей, пушек и пальбы. Да им это и не нужно. Они могут вползти к нам, сверкая любящими, преданными глазами и виляя хвостом. Пожалуй, я нашел определение твоей болезни, сказал Харака. Ты страдаешь собакофобией. Не без веских на то оснований. Воображаемых. Я вчера зашел в собачий салон красоты. И кто же там обхаживал собачек? Кто их купал, пудрил, спрыскивал духами, завивал другие собаки? Держите карман шире. Их ублажали люди. Это тоже плод моего больного воображения. Не более чем проявление свойственной землянам эксцентричности. Ну и что с того? У нас тоже есть свои причуды. Что верно, то верно, согласился Морфот. Одна из ваших причуд, например, хорошо мне известна. Глаза Хараки сузились. Уж если мы перешли на личности, то что именно ты имеешь в виду? Выкладывай. Я ведь не боюсь посмотреть на себя со стороны. Хорошо, но вы сами этого хотели. У вас есть любимчик, Нашим. Вы им восхищаетесь, вы всегда для него доступны, всегда прислушиваетесь к его мнению и ни к чему другому. Все, что вы слышите от Кашима, вы воспринимаете как бесспорную истину. Ревнуешь, значит, к Кашиму? Отнюдь нет, заверил Морфот. Презрительно пожал плечами. Я просто презираю его так же, как и все остальные. Он профессиональный лизоблюд. Его призвание обхаживать вас, льстить вам, ловить каждое ваше слово, ублажать вас. Он врожденный подлиза и обращается с вами точь-в-точь, как земная собака со своим хозяином. Вам это нравится. Вы купаетесь в его благоговении. Оно действует на вас неотразимо, как наркотик. Оно достигает своей цели, и не отрицайте этого. Мы все знаем, что дело именно так и обстоит. Я не дурак. Кашима я вижу насквозь, и я вовсе не нахожусь под его влиянием.
3 миллиарда землян убеждены, что видят насквозь 400 миллионов своих собак, и мысль о том, что люди могут попасть под их влияние, землянам и в голову не придет. Я в это не верю. Я и не надеялся, что вы поверите, раз это говорит Морфот. Он либо лжец, либо псих. Вот если бы это вам рассказал Кашим, распластавшись на брюхе у подножия вашего трона, вы проглотили бы наживку вместе с крючком, поплавком и леской. У Кашима ум земной собаки, и действует он собачьими методами. Ясно? У меня есть более веские основания не верить тебе, чем ты думаешь. Какие же именно? Среди землян есть телепаты. Отсюда очевидно, что если бы в твоих рассказах о коварном владычестве собак был хоть гран достоверности, земные телепаты знали бы о нем. На этой планете не осталось бы тогда ни одной живой собаки. Рака сделал паузу и добавил: как видишь, собак пока не режут. Земляне-телепаты считают мысли особей своей расы, а не собак. Я же воспринимаю мысли именно собак, и никого другого. Я не знаю почему. Я знаю только, что именно так все и есть. Ерунда. Ничего другого я в ответ и не ждал. Но и вас винить вряд ли стоит, просто я попал в трудное положение. Единственный, кто слышит в мире глухих. Рака задумался, потом сказал: допустим, просто допустим, что я тебе поверил на слово, не требуя доказательств. Что я, по-твоему, должен в таком случае предпринять? Отказаться брать с собой собак? Не раздумывая, ответил Морфот. Легко сказать отказаться. Хорошие отношения с землянами жизненно важны для нас. Как отвергнуть сделанный от души подарок, не обидев дарителя? Можно ведь не отвергать. Можно ведь просто попросить дать нам либо 2 кобелей, либо 2 сук, сославшись на какой-нибудь альтаирский закон, запрещающий ввоз с других планет, способных размножаться животных. Поздно. Мужи приняли дар и выразили свою признательность за него. Более того, в их способности размножаться и есть суть подарка. Земляне именно хотели подарить нам целый новый вид животных. Что и требовалось доказать, ставил Морфот. По той же причине, продолжал рассуждать Рака, мы даже не сможем препятствовать им плодиться и размножаться на Эльтаире. Отныне мы с землянами будем регулярно и часто посылать друг другу корабли. Как только они обнаружат, что эти 2 собаки у нас не прижились и не дали потомства, они сразу же расчувствуются и от щедрот своих отвалят там еще дюжину, а то и 100 псов. Мы тогда окажемся в еще более затруднительном положении. Морфорд безнадежно пожал плечами. Коль скоро вы намерены встречать в штыки любое разумное решение вопроса, то мы можем сдаться и без борьбы. Смиримся с тем, что станем еще одной подвластной собакой и равностью. Цитирую снова. Подвластные и подозревать не должны, что ими правят. В этом и есть секрет успеха истинно незыблемой власти. Знаете, капитан, будь моя воля, подождал бы я до выхода в глубокий космос и там, где-нибудь на полпути к дому, от всей души угостил бы этих собачек добрым пятком под зад, да так, чтобы они пулей вылетели в люк. Харака кисло усмехнулся с видом человека, намеренного положить конец заумным бредням раз и навсегда.
Это было бы самым весомым доказательством того, что тобой владела мания. «Почему же?» — спросил Морфорд. Глубоко вздохнул. «Да ведь ты бы швырнул за борт двух представителей высшей расы господ. Ничего себе владыки, которых ничего не стоит вышвырнуть. Слушай, Морфорд, согласно твоим же собственным словам, тебе стало известно нечто, о чем никто никогда даже и не подозревал. Ты единственный, проникший в тайну. Отсюда следует предположить, что ты величайшая угроза для собак. В таком случае они не дали бы тебе прожить и минуты». Открыв дверь и переступив порог, Харака выпустил последнюю стрелу. «Однако, как мне кажется, ты очень даже живой и здоровый». Морфорд выкрикнул в захлопнувшуюся дверь. «То, что я читаю их мысли, вовсе не значит, что они читают мои. Это же просто какое-то отклад». «Аллах!» Отчаявшись, он встал и зашагал взад-вперед по каюте. Потом снова сел в кресло и сжал кулаками виски, обдумывая вариант за вариантом. Самое эффективное оружие во всей вселенной — лесть. Что ж, он искал средства борьбы с четвероногими воинами, владеющими невероятным мастерством, самым опасным оружием вселенной, с воинами, искусство которых добиваться своего умелой лестью, профессионально отработанным благоговением или заблудством перед человеком, отчаивалось многочисленными поколениями, и против которого не было, казалось, никакой защиты. Как предотвратить грядущую катастрофу? Что противопоставить ей? Гау-гау, боженька, смотри, как умильно я виляю перед тобой хвостом, боженька, позволь полизать ручку, боженька. Как спастись от этого коварства? Как? О, звезды, нашел. Лучше не придумать. Карантин. Карантин для собак на Платомине. Бесполезной пустынной планете. Пусть плодятся себе там, как хотят, и властвуют над кустарниками и насекомыми. А спросение их какой-нибудь любопытный землянин, и ответ напрашивается сам собой: собаки. Прекрасно, прижились, лучше не придумаешь. Так нам понравились, что мы отдали им целую планету. Хотите на них взглянуть? Пожалуйста, нет ничего проще. Великолепная идея. Можно будет выйти из положения, не задевая чувств землян. С Платомина собакам не выбраться. А если с земли привезут новых собак, нетрудно будет убедить землян оставить их в специально созданном собачьем раю. Уж там-то б сам над нами не повластвовать. Разве что друг над другом. И если им этого мало, то пусть и им же будет хуже. Хараке он о своей идее не скажет, это ни к чему. Он все доложит правительству, когда вернется на Альтаир. Даже если его рассказ покажется там неправдоподобным, правительство все равно примет меры предосторожности по принципу «лучше стеречься, чем потом жалеть». Они остерегутся и пошлют собак на Платомин. Морфорд посмотрел в иллюминатор. Огромная толпа землян пришла проводить их корабль в дальний путь. В задних рядах толпы он увидел маленькую, ухоженную, абсурдно завитую собачонку, которая тащила за собой на легкой тонкой цепочке молодую женщину. «Вот бедняга», — подумал Морфорд. «Эта псина тянет ее куда хочет, а она уверена, что все наоборот». Взяв со стола камеру с цветной пленкой,
неожиданно споткнулся о что-то пушистое и четвероногое, внезапно запутавшееся у него в ногах, и полетел вниз, навстречу душераздирающим воплям ужаса. «Мы задержались на 2 дня из-за похорон», — сказал Харака. «Надо их наверстать и снова войти в график». Он помолчал, задумавшись, и добавил: «Жаль Морфота, очень жаль, блестящий и глубокий ум, новый, начал сдавать под конец. Что ж, остается только благодарить судьбу за то, что в экспедиции был лишь один несчастный случай». «Ведь могло быть гораздо хуже, сэр», — встрял Кашим. «Подумать только, ведь вы бы слуг могли вы. Благодарение небу за то, что этого не случилось. Да, могло и со мной случиться такое». Рака с интересом глянул на него. «Ты горевал бы, Кашим?» «Еще как горевал бы, сэр. Никто не переживал бы утраты больше, чем я. Ведь мое восхищение вами и мое уважение к вам так глубоки, что...» Он замолчал, потому что, мягко ступая, в каюту вошла собака, положила голову на колени Хараки и посмотрела ему в глаза. Кашим беспокойно заерзал. «Хороший!» — одобрительно протянул Харака, почесывая собаку за ушами. «Так глубоки, что...» — начал было Кашим погромче. «Хороший!» — снова протянул Харака, легонько дергая пса за уши и с удовольствием созерцая виляющий хвост. «Как я сказал, сэр, мое восхищение вами...» Харака почесывал собаку под подбородком и ко всему остальному был глух. Кашим посмотрел на хорошего с нескрываемой ненавистью. Собака безразлично скосила на него карий глаз. С этой минуты судьба Кашима была решена. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей встречи.